Привет всем! Вы на канале Просто Детки, и у нас сегодня на обзоре с пылу жару игра Asterix и Obelix XXL2. Почему с пылу жару? Она только вышла вот буквально, по-моему, несколько дней назад. И с удовольствием, в общем, делаю на нее обзор. Три сложности. Легко. Просто наслаждайтесь сюжетом без особых заморочек. Нормально. Сложность по умолчанию. Прекрасно. Обученные римляне сделают все, чтобы остановить вас. И сложно. Только для супергалов. Римляне обучены самим Ларри Крафтом. И они готовы на все. Ну, не буду это все делать с фанатизмом. Потому что на нормальном уровне можно делать обзор. А на сложном придется переигрывать по 100 раз там и так далее. Это будет, возможно, неинтересно. Итак, предыстория. Берег там какой-то. Наверное, викинги, да? Скандинавия. И на них плывут римляне. Вот такие пироги с самого начала. О, да их тут немало. Их тут очень много, точнее. Интересно, викинги готовы или так? Просто на своей волне отдыхают. Так. I'm afraid he's late, as usual. He's here. Please forgive my tardiness, my friends. I left the ring on under a cauldron. How are you? Right the sunlight, but we'll be even righter when get the... Shh! I will come to the point. You all know of Caesar's plans to conquer the Gaulish village. my village. Not news, huh? Well, I believe... Из одной деревни такая возня. Druids whisker away from succeeding. By Zeus. By Belanus. By Odin. Bye-bye. What waffle get a fix? Thanks to your potions that give superhuman strength to your warriors, your village needn't fear the Romans. To overcome your village, Caesar would need to give his legions a power even more greater than yours. Это шпион, да? And I don't know of anybody who could harness such a great power. Except us, of course. Precisely. Bravo! Encore! Icherum, as we say in Rome. Они ж только плыли. Marvelous, dear fellow. A fine brace of druids. They are yours, noble Caesar. Make good use of them. Count on me, Getafix. Take them away! В общем, предатель. Вот такая у нас предыстория. Getafix? A traitor? Who are you to talk about our druid like that? My name is Sam Shepherd Gaul, and I should know a traitor when I see one. I'm a traitor myself. Я узнаю предателя, потому что сам предатель. Treason is reason of Caesar. Pretty, but I didn't understand a word of what you said. Да, я тоже. So you have the gall to come to our village to slander our druid without evidence? And what's more, you even admit to being a traitor? Yes, well, I'm on your side now, Gaul. Let him finish his story, Asterix. It's true that Getafix has been a bit odd lately. You know, last week, he didn't even want to give me any magic potion. But he doesn't ever give you magic potion, Obelix. You fell in the cauldron when you was little, and that doesn't make our Getafix a traitor. You're not going to believe the first Roman that comes by. Why, tutatis? He's gone. Just like the thief. I'm here, Gaul. You wanted evidence? I've got evidence. Getafix's golden sickle! Why, tutatis? If Getafix was here, I'm sure he could give us an explanation of this whole story. But Belenus alone knows where he is now. He's in Las Vegas. What's that, Las Vegas? Las Vegas, типа Las Vegas. Las Vegas! Located in the heart of Rome, this city of luxury and pleasure is dedicated to the pursuit of sporting entertainment for the greater happiness of Romans everywhere. Las Vegas is round-the-clock gladiator combat to the goriest death. It's skimpily clad slaves fed to hungry lions 7 days a week. But Las Vegas is above all a unique welcome and a festival atmosphere every day of the week in a fairy tale setting.
across the romantic hills of Letitia, as if you were really there. Laugh out loud with the joyful antics of Pirate Island, and spend an unforgettable night in the pure opulence of Caesar's Palace. Долгое такое видение, но чтобы было потом понятно, что и как и почему в игре. A Jules Caesar production. A city for games? These Romans are crazy. Asterix, you and Obelix are going to Rome. It's the only way to discover why Getafix has betrayed us. To discover if he betrayed us, vital statistics. Well, yes. That's what I was going to say. I'll come with you, Gaul. Stay well away from us, Samshifer. This whole thing stinks of a trap. But we have no choice. Righto, let's go, Obelix. То есть они не деревню хотят защищать, а идти в Рим, да? Прикольно. Вот, наконец-то мы будем уже играть. Это что, мы уже в Риме? Прикольно. Там вот легионы разные. Так, а не хотите ли вы? Объяснить мне управление. Прыгать, ходить, я знаю как. Так, песик с нами какой-то бегает, прикольный. Там вот шлемы сверху. О, они уже обороняются. Ну да, мы ж галы вообще, типа. Пришли. Ха. Ладно, надеюсь, объяснят нам, как с ними воевать. Ой. Ладно. Ух ты. Пока просто рукопашная на копья, да? Порядок. What should we do, Asterix? Should I not? Да, постучи. Alex, you'll break it. Well, yes, of course. Calls. Look, Asterix. It's our friend the Наш друг предатель. The main door goals. The park isn't open to the public yet. But I know a secret entrance there. Behind that block. Over to you, Obelix. Hold this, please, traitor. Поддержи. We wait for you, Samshifer. Go ahead, go ahead. Сейчас раскопаюсь, да? Так, ну я хотел вообще-то пособирать везде плюшки все. Что я люблю делать. Я ж там видел, шлемы вот лежали. Надеюсь, они пригодятся потом еще, да? Так, а что это за ящики? Можно их бить, да? Там тоже шлемы. Прикольно. А он как-то по-другому может бить, потому что... А, я могу меняться даже, вы поняли, да? Могу персонажа менять, прикольно. А я могу вот это вот ломать? Нет. Не могу. Зато вот эти все ящики могу, да? Там вот какой-то автомат игровой, интересно, что он там делает. В древнем Риме. Кстати, там вот тоже куча ящиков. Ого, сколько шлемов. На парапетах там тоже я видел. А, и вон на входе куча ящиков, да? Тут можно, не знаю, тут полчаса ходить собирать вот эти вот шлемы. А, видите, они на расстоянии даже, получается, притягиваются. То есть подходить даже особо не нужно. Отлично это. Вот видите, я иду, они на расстоянии. Оп. Притянулись. Я надеюсь, за эти шлемы можно будет потом улучшение делать. Опа. Марио. Обалдеть. Ты чего тут? Или ты не Марио? Ты злой сосед. А, он типа хочет подраться. А чего он вдруг решил подраться? Странно. Не ожидал я такого от него. Я думал, такой-то добрый будет. А он сразу полез драться. Но. Последние ящики, можно будет идти дальше. Все, наконец-то. А может как-то... А, вот он так еще может
делать? Как еще он может драться? Ладно. Ага, все, ясно. Ногами и руками. С ногами он может вот так вот делать, да? Они испугались, убежали. Так, ладно. Ой, а что автомат игровой не попробовал, который на входе? Нужно сначала с ними сейчас разобраться. А, их уже нет, да? Что это за автомат? Ставка. Прикольно. А, типа ничего, да? Так. О, насыпали. Еда. Ничего. Тут вообще можно проиграться хорошо. Опять ничего. Я, конечно, такой. О, все. В общем, я при своих остался, грубо говоря, поэтому пошел дальше. Ну его. Тух. Ха-ха. Так, что-то мне там написали. А, отлично. А где смотреть то, что пишут? Там еще огонек какой-то. Тух. Ой. Так, а вот еще ящик пропустил. Уже 200 этих шлема у меня. Так. А что это? Там проход, да? Я сбоку там не посмотрел. Чтоб потом не возвращаться. Может, там сбоку что-то есть? А, нет, тут ничего нет. Опа. Просто нажмите два раза выше. Отлично. Так, а здесь это просто спуск. Ой. Камера так прикольно. А что за письмо? Новая открытка. Так держать. Так, как их потом рассматривать? А, я вот тут пропустил, я думаю, чего-то я сюда возвращаюсь. Я уже шестым чувством знаю, что нужно вернуться. Так, ай-яй-яй, поехал, блин. Я ж могу, в принципе, сразу сюда попробовать, нет? Нет, не допрыгну, через верх нужно. Крюк какой-то. Так, мне вообще-то нужно вот сюда. Ага. Ой, да что ж он не прыгает? Как-то непонятно. Управление пока. Я как раз в Tomb Raider играю на канале Просто Геймер. Там много всяких таких брождений. Так, ну как мне вот посмотреть в ту сторону? Только сбоку вид. О, отлично. Поэтому я в эти бродилки все набродился. Отлично. О, золотой какой-то шлем. Наверное, он дает много. Много шлемов. Так, ну я снизу там не все еще рассмотрел. По-моему. Так, камера. Ладно, не упасть потом никуда. Да, вот. Отлично. Порядок. Гал, за этой дверью находится самое сердце Лас-Вегума. Но чтобы попасть туда, вы должны найти способ. Четыре факела потушены. А нам нужно их все зажечь. Это немного странно. Говорят, что это безотказная система безопасности. И как нам зажечь факелы?
А, до каждой пары, я понял. Побейте по факелу. Хе, прикольно. Так, ну можно для начала тут все поразбивать. Так, игровой автомат я не хочу. С ним связываться можно, кстати. А, вот это тоже поразбивать, чтобы потом не возвращаться. Не заморачиваться. Так, ну что ж, попробуем, что нам приготовили. Автоматическая дверь прям. Ох ты. Ох ты, там целая повозка с деньгами. Это что, типа банк? О. Нам только начали объяснять, как драться. Ха-ха. Яра. Как его активировать? Или он сам активируется? О, великолепно. А у меня уже одной жизни не хватает. Меня, пока я там занимался, оказывается, били. Так, выполните комбо. А, пробел. S. О, я понял. Так, еще раз. О, комбо. Ох, ничего себе. Вот это зелье. Ага. Обалдеть. Даже не успеваю следить, куда я. О, еще раз зелье это. Кто-то все-таки еще меня снял. Жизнь, еще снял кусок жизни. Фух. О, еда. Типа подкрепиться. Ну, что, не хочешь покушать? А, нужно активировать, я понял. Ха. А у моего друга жизни такие же, да? Это у нас типа общие жизни. А, вот и факел. Он горит, один. Ясно. Можно сюда спуститься, да? Там ничего нового не появилось. Один факел зажегся. Порядок. Вы же знаете, что любой момент можете взять на себя управление. Ну да. Угу, я уже знаю. Хороший совет включать мозги. Так, а что мне здесь делать нужно? Я не пойму. Ладно. Интересно. Очень даже интересно. А, вот кнопка какая-то, да? Ух ты, здорово. Так, значит, мы меняем персонажа, да? И можем поднять эту штуку, наверное.
Или что нужно сделать? Переодеться, типа? А как? А, или L нажать. Тут L нарисовано, нет. А что же делать? Кто скажет? Странно. О, вот. Все-таки получилось. А он теперь должен активировать, да? А, все, супер, понял. Так, теперь подойти сюда. И нажать. Вот теперь батут у нас, да, получается? Отлично. Класс. За задумку 5 баллов, молодцы. Так, кнопка какая-то. Ой. Ха, супер. Класс, то есть не просто нужно драться, проходить, да еще и подумать. А вот и второй факел, отлично. Половина уже работы сделана. По попаданию, да? Так, следующая комната. Так, тут мышка нам вообще не нужна, на мышке нет управления. Ой. К этой платформе присоединен кабель. Ничего не напоминает? Угу. Ладно, сначала, как всегда, поразбиваю ящики. А может, на них нужно было залезть? Да я не думаю. Так, еще раз. Я, правда, пропустил то, что он там мне говорил. Ого. Веревка. Узкая. Так. Еще раз. Куда мне? А, вот, я же сюда могу запрыгнуть, да? Получается, вот я сюда зашел. Закрылся. И вот. Класс. Переключаюсь и могу спрыгнуть, да? Ага, отпускаю его. Меняю персонажа. Нет. Почему не могу поменять теперь? Ну. А, сюда. Это было неплохо, да? Вам все еще встретятся такие, возможно, некоторые даже будут двигаться сами. Так, я пока тут разберусь. А, можно сразу на рычаг нажать. Привет. Да. Очень-очень. Ладно. Ха-ха-ха. Прикольно. Вот и все. Хорошо. Так, ладно, я поменяю персонажа. По идее, что-то самое сложное. О, класс. Не нужно типа нажимать, просто подойти. Ох ты, ну и что? А, типа сдвигаю, да? И что дальше? А, вон рычаг. Я понял, да. Я и так понял. Хм.
Но, наверное, ж... Я ее не смогу двигать. А, могу, да. Ой, давай на ноги, на тапок. Как она взорвется? Блин, не увидел. Отлично. О, там еще одна такая штука, да? А бомба еще одна будет? Да, есть бомба еще одна. Я все-таки, наверное, поменяюсь. Может, ему легче будет толкать? А может, наоборот, нужно, чтоб потихоньку? Не, так же медленно толкает. Так. Ха-ха. Прикольно. Ай, не-не-не. А, чуть не врезался. Буквально доля секунды. Миллиметраж просто. Ха-ха. Супер. С первого раза все получилось. Давай, давай, вот сейчас как раз видим, как она взрывается. Или не увидим. О, красиво. Красиво, красиво. Так, ну можно поменяться. О, там. Там римлянин какой-то. Ху-ху. Ой, а почему я вниз свалился? Надо же. Перестарался, малеха. Так, а здесь тупик? Да, там тупик. Направо. О, ты еще живой. О, у меня 500 шлемов. И включаем последний факел. Держит в плену все-таки. Отлично, вы раздобыли алмазный шлем. Лас-Вегум, вот и мы. Ну вот и здорово. А здесь вообще сохраняться можно, интересно? И какие моменты? Я ж не буду всю игру проходить за один раз. Как бы уже познакомился довольно-таки неплохо. Красиво, прикольно, задумкой. Так, сложность можно менять, да? Прогресс. Интересно узнать, сколько прогресс сейчас. Общее состояние игры 3% завершено, да? Один алмазный шлем всего лишь, там одна картинка. Так что пока... Ого! Ого! Почему они по одному нападают? Ну, не по одному, в смысле, а... Ох ты! Я вот кулак этот не знаю, как использовать. Или он просто сам по себе используется, когда вот часто попадаешь. Там, по идее, еще кто-то выскочить должен. Не просто ж так нам открыли ворота. Входи, типа, гостем будешь. Что это? Ого. Собачка там что-то. А, перемещение. Так, я хотел зайти сюда, может? Нет, нельзя. Ящиков нет. Ладно, будем учиться. Что здесь? А, вдвоем, типа, надавливать. Может, нам здесь объяснят? А, вот получается, я могу перемещаться, да? А, между локациями, когда они будут открыты. Пока, естественно, нет. Ну что ж, давай, друг. Погнали. Вообще, зеленые кнопки — это те места, на которые нужно... Ну, с которыми нужно взаимодействовать. Кто посреди города такую колонну оставил?
О, ага, прикольная музыка. Там никого не пришибло. Ой, а вот тут сосиски продают, да, нет? Нет. Золотой шлем. Ох ты. А его что, стрелкой просто нужно... Ой, блин, куда это я? Слушайте, как мне теперь обратно выбраться? Я переборщил. Так. Я не пойму, что значит стрелка. А, мне нужно другим персонажем просто. С, А и пробел. Так. С. Так. С. А. Не совсем понимаю. Ладно, разберусь. Так, а я... Это мне сюда проходить нужно. А вот здесь, допустим. Может, сюда? Что ты хочешь? Не пойму, что он хочет от меня. О, вот еда, кстати. Нас же подкоцали немного, да? О, вот еще один блок. А зачем он? А для чего-то ж он нужен. Ну и как толкать? Ох ты. Еще один. Давай сюда. Блин, как это? Сколько их там еще будет? Или не постоянно будут там спускаться? Там проход есть куда-то. А вот там закрыто, видите, да? Для того, чтобы открыть, нужно, наверное, что-то выполнить. Так, а это что интересно такое? А вот здесь еще спрятались ящики, да? Отлично. А, вон там еще можно прыгать в воду. И в воде нырять можно. Как в воде нырять? Интересно. Так, ну-ка. О, собрал все, да? А, нырять не нужно, просто нужно собирать. Там потом, по-моему, за них покупать что-то можно, по идее. Эти, о, щит какой-то даже, класс. А, типа броня, да? Я понял. О, как тут этот взять? Это же второй хрустальный шлем, то, о чем... А я его не могу взять, слушайте. А как мне его взять? Никак не получается. А может... Он выше прыгает. Или может просто нужно дальше подплыть? Не знаю. Честно, не знаю. Ладно. Думаю, потом разберусь. Может, этот блок нужно как-то... А ну-ка. Не, никак нельзя его двигать. Плохо. А, мне нужно на ту сторону. А как? Странно.
Пока я не понимаю. Ладно, в любом случае поменяюсь, ведь он прыгает дальше, да? Ай, все-таки упал сразу. Как пройти? Оу. Ха, даже не знаю. Может, какие-то суперспособности активировать нужно? Или может... А, вот что-то, смотрите. Он же может сюда пролезть, по идее, да? Ох ты, класс, это батут. Супер. У меня уже 3 щита. Наверное, все-таки я добью этот горшок. Пускай будет. Ага. Вот тут спуск... А, вот тут еще ящики, там тоже шлем. А я их почему-то не увидел. Я-то сразу в воду упал. А вот и кнопка. Вот она что. Прикол. Прикол. Так, как же мне ее активировать? А, может он сверху сможет залезть? Нет? Типа про пчел что-то написано. Ну. А ты не сможешь разбить это все дело? Нет? Никак. А собачку мне туда кинуть никак нельзя. Блин, вот загадка первая, которую я пока не могу отгадать. Он там сверху, может, нужно что-то завалить как-то. Вот тут везде значки указаны, что пчелы. Как мне их вообще? Вот тут типа... В общем, не знаю. Собачка там куда-то бегает. А, и вот тоже что-то нужно бить. Тут двери какие-то открытые. Вон там сверху ящики. Как туда попасть? Странно. Нет, сюда пока нельзя. Может, нужно его дальше толкать? Нет, дальше нельзя. Тоже нельзя. Не, никуда его нельзя толкать. А, вот что-то она крутится. А раньше она крутилась? А я не помню. Что от меня хотят? Ага. Меняюсь. Не, никак не достает. Не, никак. Так, вот тут тоже какой-то должен блок быть, потому что вот есть канава. Но его нет. С этой стороны его толкать тоже нельзя. Я пока, если честно, в ступоре. Что делать? А вот сверху вижу, все, я вижу. Я вижу, что мне делать. Я просто не обратил внимания. Вот собачка не зря сюда меня толкала. Вот. Я закрываюсь, смотрите, да? И теперь толкаю. Я понял. А куда ехать, интересно, сюда? Отлично. Ой, нет. Так, а куда дальше? Ага, сюда. Сюда. Эй, блин. Нужно разобраться, а потом продолжить, да?
Особенно вот этот, который... плюется чем-то. Откуда они берутся? Ок. Так. С. А. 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 Нет, я не то сделал. Нажимаю Д, а сам АА. Так, ладно. Дружище, ты меня там дождался. И теперь сюда получается. И куда дальше? О, отлично. А это, походу, наш друг, по-моему, да? Так, ладно. О, дверь открыл. Супер. Там какая-то кнопка крутая. Можно здесь все поразбивать. А дальше я пройти не могу, получается. Только нужно вниз спрыгивать, да? Ладно. Побежали. Ух ты, я тут опять. Битва. О, там этот, который плюется, он мне постоянно не нравится. Ух ты, и одни ноги остались. Порядок. А что вот это? А это? А, на этот обеликс должен прыгнуть. Стоп, нет. А, нет, нет, нет. Почему я не могу поменяться? А, опускается, поднимается. Все, я понял. Почему не меняется? Ну, я хочу поменяться, блин. Ну, как это? А что это? Почему он не меняется теперь? А, вот, сюда можно, я понял. А здесь поменяться. Все, я понял. Так, вот. Хорошо. Погнали. Тут куча ящиков. То есть там, где я не мог пройти, все-таки через мост там не нужно не прыгать ничего. Там нужно было идти вот сюда, по сюжету. Опять какая-то подсказка, но я эти подсказки, если честно, я не знаю, где читать. Нам это не объясняли. Еще одна дверь. Эйфелеву башню приплели, которая в Париже, да? О, кнопок куча, которые нужно нажимать. Ух ты, ничего себе. Зелье, ух ты. Обалдеть. Так, нужно переключиться все-таки. Потому что он-то поактивнее будет и бить. Какие-то замки. А, это типа... О, вот, наконец-то суперудар сделал. О, пошло, поехало. Видите, что он творит? Уху, класс. 20 человек осталось. Уху, кинул. Отлично. Одни ноги остались. Ну, главное, иди ко мне. А то что-то там... Эти плевалки мне не нравятся, они с меня броню снимают. О, ого. Да сколько ж вас там, а? Смотрите, не дают ничего делать.
Ого, ты здоровых уже несколько здесь. А, они просто, получается, защиту свою включают. Как мне его пробить? Да-да, их, конечно, целая куча. О! Нужно вот этих вот все-таки сначала. Там магазин вообще у нас есть. О, улетел. Все, отлично, они теперь сами остались. Да что ж он творит, а? Ничего не могу сделать, смотрите. Не, ну как бы так чуть-чуть, конечно, могу, но... Совсем немного. Все-таки не зря такие большие. Ух ты, выкинул. Да, что ж ты делаешь? Стоит, смотрит, слушайте. Ну как мне его ударить? О, наконец-то. Все, порядок. Дверь разблокировалась. Жизни почти нет. Так, а у нас какой-то магазин здесь был, а там вот буквы какие-то. О, прикольно, батут. На этой площади, конечно, очень много. И магазин, да? Получается... Кабанья нога. Восстанавливает одно сердце. Целый кабан полностью. Щит, ну, в общем, это броня, типа, да? А, то есть вот как бы на что можно тратить свои... Это предметы, приемы. А, не советую злить Идефикса, осторожно, злая собака. То есть собака тоже как бы этот... Может атаковать, да? А, это нужно команду давать. Не. А как это можно делать? Не совсем я понял. Я уже купил ее. Дальше улучшение. Основы рукопашного боя. Блин, лучше бы я это купил. Фигурки разные. Ха-ха. Зачем они? Да. Зря потратил монетки. А вот и еда. Зачем мне ее покупать, если можно и так, да? Покушать. Можно было бы еще ее продавать, называется. А это что? Нажимать можно, нет? Поразбиваю быстро все сундуки. Жалко, что я эти улучшения не купил. Я просто как мне собакой управлять, я тоже не пойму. Нужно будет в этом... в управлении поразбираться. Я так как-то, не знаю, подтормаживает музыка, что ли. А, ну дело в том, что у меня сейчас запущено на компьютере там куча всякой гадости. И эмулятор, и так далее. Нужно в следующий раз будет его отключить. Сюда я могу идти. А для чего? Для чего-то ж это получается? Нужна эта штука, да? Нет, сюда он может прыгать, да? Нет, не может. А я думал, может. Ладно. Так-то и так. Что это? Ха! Опа! Стража, блин, да вы издеваетесь. Опять. Зачем?
Ох ты. Мне же они сейчас не дадут спокойно повоевать опять. Смотрите, что творят. Куча мала наших бьют, кто где. Ого. Сколько их здесь? А почему они опять появились, скажите? А, это на время, видите, то есть. Ух ты. По-моему, у меня жизнь все целая, только броню одну сняли, конечно. Обидно, досадно, но ладно. Ху-ху-ху. Так, а испытания типа вот на медальке. Еще. А, типа первую я первый прошел. Первую медаль заработал, да? Я понял. Ну, больше, наверное, не пройду, потому что это вот. У меня уже больше половины жизней снялось. Кстати, конечно. Эти кидатели, вот эти вот. Плеватели, конечно, сильно. А, у меня уже жизни нет вообще. Обалдеть, меня стукнули, все, хана. Что теперь? Все? Домой? А, ну это видите, это было испытание, то есть. Мне дали типа награду, вот, да? Зелье. А, после этого можно было включать испытания. Ну ладно. А что, все ящики заново появились? То есть можно просто теперь набрать еще кучу всего и купить все-таки вот, вот какое-то улучшение. Так, ну я думаю, со всем этим я буду разбираться уже в нашем следующем обзоре. А если вам понравилась игра эта, то поддерживайте это видео своими лайками. А, пишите комментарии, кто знает, давайте советы. А не забывайте делиться с друзьями, также подписывайтесь и оставайтесь с нами. А это магазинчик у нас. В общем, все остальное в следующем обзоре. Пока-пока.